связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Сделаю вид, что ничего не произошло. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Отличное место, чтобы спрятаться. Моя нога! О, какого черта ты лаешь?
иметь его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Попался! Уже.